сегодня нарядный зал. Как у нас красиво сегодня. Какой у нас праздник? Как у нас праздник называется сегодняшний? Новый год! Новый год, конечно, Новый год. Ой, посмотрите, а около елки это кто? Дед Мороз! Ты проснись, ты скорее не проснись. Хлоп, хлоп, ты проснись. Кто? Кто? Ты проснись. Я никак заснул. Да, Дедушка Мороз, мы зашли вот в зал. Только хотели праздновать начать, а тут ты сидишь, спишь. Здравствуйте, ребята! Здравствуйте, взрослые! Здравствуйте! Ай, какие вы красивые, замечательные! Какие у вас костюмы красивые! А елка какая нарядная! А гостей сколько собралось! Да, мы сегодня гостей сюда позвали. Стали в дружный хоровод, чтобы в этом светлом зале вместе встретить Новый год. Будем вместе веселиться, песни петь, стихи читать и под елочкой пушистой будем вместе танцевать. Детям елочка пришла, снег на ветках принесла. Нужно елочку согреть, платье новое надеть. Ярко звездочки блестят, ярко лампочки горят, буфы разные висят, замечательный наряд. Молодец, Белочка. Сашенька, а ты расскажи. Саша, громко. Как? Песни. Музыканты. Музыканты. Группа. Музыканты. Паска. Лей, заиграйте веселей. Встань, иду на хоровод, дай стой, Новый год. Молодец. Ну все, ребятки, давайте возьмемся за хоровод. Вместе встретим Новый год. Замечательные.
дети в сборе, елка в праздничном уборе. Хватит мне морозу спать, время праздник начинать. Вам, ребята, елка нравится? Да! Нравится? Отчего же не горит моя красавица? Скажем вместе, скажем дружно. Раз, два, три. Ваша елочка горит! Надоело. Каждый год одно и то же. Раз, два, три, раз, два, три. Придумали бы что-нибудь новенькое. Я весь год сочиняла, как меня зажечь, и придумала. Потянули ушки вниз. Ну-ка, елочка, зажгись. Ну-ка, потянули ушки вниз. Ну-ка, елочка, зажгись. Елочкой. Давай поиграем. Хлопай, хлопай. Давай. И наша елочка горит. А притопнут каблучки. И подпаснут огоньки. Ну-ка еще раз давайте поиграем с елкой. Хлопай, хлопай, хлопай. Наша елочка